Меркурий да, — это так своего рода ячейка сообщества, большого сообщества, да, но живущая по каким-то своим определенным правилам, которые нравятся именно членам сообщества. Люди раскрываются, они э, видят, что с Меркурием жизнь сильно меняется, что можно жить той жизнью, о которой мечтаешь. Вот для меня Меркурий — это отсутствие страха. Когда человек ничего не боится, он делает такие невообразимые вещи. Меркурий может дать людям возможность. Я считаю, что каждому дается ровно столько, сколько ему необходимо. А Меркурий просто это самый быстрый способ получить это. Но самое главное, что дают люди Меркурий, это... Среду, в которой каждый человек может быть ценным. Поначалу э, меня заинтересовала финансовая часть, как, как и всех, да, наверное. Э, но потом э, таким судьбоносным моментом в моей жизни была встреча с Дмитрием Осадиным. Это то, э, что искал я давно. Самое интересное, что это большое количество друзей, которые сплоченные под одной идеей. Доверие и достаток. Изюминка в том, что здесь честным быть выгодно. Чем больше ты отдаешь людям, тем больше к тебе возвращается. И вот это как раз и больше всего нравится. Я думаю, что это взаимопомощь. Это самое главное. Мы не проект. Я хочу уточнить. Да? Мы сообщество людей, у которых есть общие идеи, общие интересы, общие ценности, и где все отношения между нами строятся в первую очередь на доверии и на человеческих качествах и отношениях друг к другу. Я отдаю Меркурию максимум всего, что я могу. Я отдаю время, я отдаю полностью себя для того, чтобы всем было хорошо. Я готов служить нашему сообществу, помогать, развивать и выводить его на тот уровень, который всем нам хочется. В международном масштабе, конечно. Как советник Меркурия, в первую очередь, моя задача в том, чтобы нести идеологию нашего сообщества, помогать людям, которые к нам только присоединились, понять, почему так важно строить отношения, в первую очередь, между людьми у нас здесь, наш микроклимат. Моя роль единственная – развивать наше сообщество и приглашать как можно больше, большое количество людей к нам в круг, наших знакомых и друзей, для того, чтобы люди узнали, как можно жить иначе. Это роль и друга, и брата, и просто человека, который смотрит со стороны, и человека, который может помочь. И советом и делом. Я уже честно, честно не представляю свою жизнь без Меркурия уже. Знаете, я очень хорошо помню свою жизнь до Меркурия, и у меня не было времени на себя, на свои мечты. Я не разрешала себе мечтать. Я была достаточно ограниченным человеком в плане вот возможностей. И сейчас я понимаю, что э, все в жизни возможно. И все есть, только нужно открыться этому. Через несколько лет я надеюсь, что сообщество будет настолько большим, что его просто невозможно будет видеть целиком. Это будет нация. Потому что э, кто-то сказал, что если группа людей насчитывает менее миллиона, это племя. Если более миллиона, это уже нация. Я думаю, что мы скоро станем нацией. Я уверен в том, что те люди, которые отдают целиком и полностью себя сообществу, они будут э, просто притворять в жизни эти планы. Но просто надо, чтобы от каждый внутри себя эту м, внутреннюю свободу ощутил, э, понял вот эту осознанность жизни, и тогда будет мир прекрасен всегда. И чтобы вот эта благостная атмосфера в нашем сообществе она э, наполняла вообще весь мир в принципе. Мы станем таким вот международным независимым сообществом, которое будет самодостаточным, да, на которое не будет влиять какие-то внешние факторы, кризисы. Меркурий для меня это свобода. Меркурий для меня это образ жизни. Меркурий для меня это возможности. Меркурий для меня это вся моя жизнь. Меркурий для меня это свобода. Меркурий для меня это не наверное так и есть. Это моя жизнь.